Вот такой амур с прошлогоднего запуска, блин. На грамм 200, наверное. Вот такой ладошечный амурчик. Класс. Офигеть. Это с того запуска, потому что эти тоже запускались маленькие. Вот такой вот. На грамм 300, может, 200. Но мы рыбачим по правилам, поэтому нам такого даже красавчика придется отпустить. Вот шкурнул, блин, камеру он даже заляпал. Так что все, рыбачим дальше, но рыбы мы отпускаем. Вот. Садок ничего не берем, кроме карася. Есть, блядь, сошла. А, это похуй, это не карась. Ну, да. Это, который я стою.